Всем привет, друзья! Мы вам хотим снять небольшой коротенький репортаж о том, как мы подготовили один нестандартный вариант рефрижератора на базе Ford Transit. Пока клиенты подписывают документы, мы вам быстренько расскажем. Итак, позвонил мне кореш с ресо-лизинга: Санек, привет, и говорит: слушай, у меня есть клиент, нигде не может найти рефрижератор на базе Форда. Блин, что за фигня? Я говорю, ну ладно, скинь спецификацию, посмотрим, что там не так. Скидывает. Смотрю, ёпрст, Ford Transit на задней односкатной шиновке. Это такая сейчас достаточно редкая вещь, что нам пришлось приложить неимоверное количество усилий и со всей страны собрать два для человека автомобиля, конвертировать его под все наши нужды, потому что они были не в том виде, в котором нам нужны, и передать нашему заказчику. Изучив коммерческое предложение, которое дал нам заказчик, тех автомобилей, которые он покупал года 3 или 4 назад, я выяснил о том, что это Ford Transit, это автомобиль для эксплуатации в пределах города Москвы, это автомобиль, у которого должны быть достаточно компактные габаритные размеры. Ну и, естественно, там я обнаружил, что это задняя односкатная шиновка. Как клиент сообщил, что вес его перевозимого груза в фармацевтике достаточно небольшой, поэтому тот факт, что здесь односкатная шиновка, его ни в коем образом не смущал. Единственное пожелание, которое он сказал: мне нужно, чтобы автомобиль был подготовлен для перевозки фармацевтики. Я ему сказал о том, что у нас в этом вопросе есть достаточно большой опыт, и я ему такую машину под ключ соберу. Стоимость нашего автомобиля по состоянию на дату заключения контракта, это был сентябрь, в таком виде составила 2 миллиона 610 тысяч рублей. Мы чудеснейшим образом нашли это среднее базное шасси Ford Transit 350M. У нас, значит, средняя база, задняя односкатная шиновка, задний привод, рессорная подвеска. Мы эту машину в виде шасси взяли. В базовой комплектации, помимо того, что здесь есть все, что есть у Ford Transit, и вы видели большое количество обзоров, у нас здесь есть кондиционер. Пожелания заказчика были таковы, что, ребят, машина эксплуатируется в центре, жарко, в Москве летом нужен кондиционер. Не вопрос, шасси с кондиционером, мы его сохранили. На наше шасси мы установили рязанский фургон завода Центр Транстехмаш, сэндвич средней изотермичности. Достаточно компактные габариты для 5-палетного фургона: длина 3,20, ширина 2,20 и габаритная высота 2 метра, 5 евро палет. Исполнение нашего фургона самое что ни на есть стандартное. Плакметалл снаружи, внутри, оцинкованное окрашенное обрамление и задняя рамка нашего фургона. Фурнитура, оцинкованная сталь, лестничка. Все самое стандартное, самое что ни на есть обычное. В качестве утеплителя используется пенополиуретан. Вот вы можете видеть, здесь у нас 3-лепестковый уплотнитель. Толщина наших стен боковые 40, передняя крыша двери 60, панель пола 90 мм. Естественно, для любой фармацевтики очень важно наличие штор ПВХ на заднем проеме. Это тоже мы установили для нашего клиента по согласованию. Плакметалл вы можете видеть на стенках и снаружи. Беленький, красивенький. Вместимость по полу 5 евро палет. Холодильная установка, которая сюда была установлена, марки Fridge 2000, российская. Ее вполне на этом объеме хватит для того, чтобы поддержать температурный режим +2, +8 круглый год и режим +15, 25. А чтобы этот режим достичь в крайне низкие температуры, которые периодически случаются в Москве, мы дополнительно установили отопитель мощностью 4 киловатта. Российский, марка Planar 44D12. Он запитан в бак, никаких дополнительных баков не установлено и прекрасно здесь работает. Для придания полной эстетики, естественно, мы установили сюда аэродинамический обтекатель, потому что без него это как обувь без шнурков. Поэтому, чтобы было все красиво и хорошо, здесь установлен обтекатель с вырезом под холодильник. Для полноты картины, естественно, мы установили сюда регистратор температурных данных, вот сюда на торпеду. У него есть поверка на 2 года, корейский, с возможностью распечатки вот такого отчета о
температуре во время следования по маршруту за определенный интервал. Так что вот так. Так вот, вот примерно то, что должно быть в нормальном, хорошем, качественно собранном рефрижераторе для перевозки фармацевтической продукции. Вот, наши заказчики уже подошли, пойдем к ним тоже. Подойдем вместе с ними. Ну, подходите, не стесняйтесь. Иди сюда. Вот в зелененьком, в шапочке, злодей, который скинул мне эту заявку, которую мы решили, это Саня. Пойдемте знакомиться. Это Анатолий. Компания Biotech Farm занимается вот как раз для кого мы собирали этот автомобиль. По этому ТЗ, который прислали, вот как раз мы собрали и, наверное, сделали вот такой не сильно возможное в наших условиях найти односкатную машину. Ну да, к сожалению, вот это... Вы долго искали? Вот ты, Сань, сколько перебрал вариантов перед тем, как... Год мы искали. Год искали? Да. Год не могли Пока найти. не нашли ваш сайт. Вот Не, это да. без дураков, реально. Ну, потому что все официалы отказываются, только рекомендуют двускатные машины. У всех есть спарка, и вот как-то все прям на спарку перешли. Очень серьезная разница, знаете, в чем у этих односкатных машин? Здесь другой стоит редуктор. Это более скоростной редуктор, и поэтому у него меньше расход топлива, чем у двухскатных машин. Вот этот вот нюанс, мало о котором знают. У меня были клиенты, тоже фармацевты, которые вот эксплуатировали такие же машины, а потом купили на двухскате. И они говорят, блин, расход топлива совершенно другой. Невозможно. Вот этот нюанс, мы в нем тоже разбираемся. Поэтому вот проделали процедуру, собрали автомобиль, оформили в лизинг, сегодня выдаем. Готовится вторая машина, которая вообще там целая эпопея, тоже мы сейчас будем доделывать. В отдельной серии. В отдельной серии потом расскажем, да. Анатолий, скажите, как все прошло, довольны ли вы результатом? Да. Да? Да. Спасибо. Прекрасно. Мы старались. Я заметил. Мы очень старались, потому что для нас каждый раз сделать что-то сложное, это как вызов. Мы его любим принимать, и вот... Не, ну если нужны сложности, мы еще что-нибудь придумаем. Да ради бога. Сложности не хватает. Давайте, да. Ну а что, у всех по-простому, а у нас все по-сложному. Да еще в условиях пандемии. В условиях пандемии, да. Да. Поэтому вот так вкратце мы решили эту задачу. Да. Спасибо. Спасибо вам большое.